Земля считается засоленной, если содержит всего 0,2% легко растворимых солей в корнеобитаемом слое. Вторичное засоление почв со временем происходит, потому что поливная вода содержит соль. Хорошая вода – это 1 грамм соли на литр, плохая – 7 граммов соли на литр. 10 кубических метров воды содержат 3 ведра соли. Наиболее вредные – это соли натрия. Натрий карбонат или сода кальцинированная, натрий гидрокарбонат или сода пищевая, натрий хлорид или каменная или пищевая соль. Натрий препятствует поступлению воды в растения. Растения вянут даже во влажной почве. На слабо засоленных почвах урожай снижается на 25%, на сильно засоленных на 100%.